Здравы будьте, люди добрые! Сегодня я хочу рассказать вам о нашем костре. Я думаю, что об этом додумались уже многие, потому что идея лежит, по сути, на поверхности. Человечество придумало уже много всяких костров, в зависимости от нужды, природы, где этот костер разводится, в горах, в пустыне или в тайге, и от наличия техники. Раньше я все время разводил костры в тайге. Если ночевать надо, то на дью, 2 бревна вот так, или 3 лучше горят. Если надо просто чаек вскипятить, делал треногу, такой котелок вешал. Ну а потом пошли бензопилы, и появилась возможность пилить достаточно большого диаметра бревна, легко и просто. Ну вот, например. И составлять их в круг. Внутри круга прекрасно горит костер. Горит он даже без ветра, потому что есть высота бревна, примерно полметра. Снизу воздух входит, вверх выходит. Получается своеобразная труба. Поверхности бревен с наружной стороны холодные. Вот я держу руку спокойно. Они служат экраном для того, чтобы человек мог ближе к костерку подойти, посушиться. Можно тут стелечки положить. Ну и горят абсолютно любые дрова, даже сырые, только что спиленные. Вот это вот дерево, вот видно, сгнило в середине. От этого оно упало. Шли дожди, мокрое все. Но тем не менее, вот, горит. Сначала ставим 3 или 4 чурочки одного размера и в середину растопку. Все работает. Аналог финской свечи, только работа гораздо меньше. Колоть ничего не надо. Отрезал в размер и все. Сюда же встает чайник, котелок, сковородка. Треногу не надо. В общем, рекомендую. Конечно, до этого додумались уже многие. Бензопилы пошли широко. Ну а если кто не знает, берите на вооружение. Ну вот, костерок разгорелся. В принципе, на таком хорошо готовить всякие жидкие блюда. Ну а там, где надо сковородку помешивать, желательно, чтобы огонь был меньше. Сейчас мы чуть-чуть подождем. Угли переместятся вниз. То есть растопка прогорит. И будет как раз ровный, хороший жар. Ну, отдельно следует сказать о вот этом варианте костра и вообще об изобретательстве русского человека. А может и не только русского, какая разница, просто человека. Как только появились бензопилы, особенно маленькие и компактные, появилась возможность возить их с собой. Ну и, соответственно, когда делаешь обычный костерок, такой, пирамидкой, хочется, чтобы вокруг него сохли вещи. А как вещи разместить? Ну, обычно на пенечки ложишь недалеко от костра ряд пенечков, и на эти пенечки ложишь носки, портянки, сапоги, тут, все это. Ну и на каком-то этапе просто сдвигаешь их ближе к костру.
А потом возникает мысль, что о чем мы их двигаем-то? Может быть, мы их сразу и в костре спалим? Таким образом, все бревнышки пододвинули, и получился вот такой костер. Аналог финской свечи, только делать ничего не надо. То есть не надо никакие пазики вырезать. Пазики сами образуются между бревнами. Ну вот так выглядит наш вчерашний костер утром. Мы его не подкладывали, ничего не делали. Вот он прогорел. И сейчас мы будем зажигать по новой. Вот в таком вот состоянии все это находится. Готово. Подкладываем в костерок свежие дровишки. И подготавливаем все для приготовления обеда. Ну вот, лепешечки покушали. Следующим этапом чай. Вот я вам рассказывал, как прогорает бревешка. Вот оно, я его держу в руках. Получается такая клюшечка. Вот. И его надо перевернуть. Вот так. О. Для того, чтобы горело равномерно. И этот процесс делается через одну. Это. Ровная плоскость при этом сохраняется. Чайничек можно ставить